И привет, с вами снова Жека. И давайте-ка попробуем пройти э, миссию легко, с громом. Ну точнее, не, не, не попробуем пройти, а мы ее сейчас быстренько пробежим. Время у нас есть. Так, с, с, будем проходить мы со стандартным пулеметом М16. Сейчас я так, скажу точное название. Мы попадем в комнату, я скажу точное название. Так. Так, вот мы попали в комнату. Смотрите, пулемет М16А2 ЛМГ. Так, посмотрим, на что он способен. Так, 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 так. Так, легко мы пройдем даже в четвером, потому что это уже не важно, все тут пофиг какие-то звания. Бэйли не удается создать комнату. Да что ж за бред? Так, это чисто так мы проходим это, эту миссию легко, чтобы просто проверить, как у меня сейчас будет работать Farface, потому что предыдущее видео, когда снимал у меня, оно очень сильно лагало. Вот, я вроде бы там что-то изменил, что-то поправил, короче. Сейчас проверим, как оно будет работать. Если же все будет хорошо, э, завтра или послезавтра будет э, новое видео уже в PvP-режиме. Будем играть там. Если же будет э, опять лагать, я попробую все-таки еще там что-то понастраивать, посмотреть, что же все-таки не так. Будем надеяться, что все настроили. FPS вроде бы там был ну, приличный, больше, чем тогда в прошлом выпуске. Так, сейчас мы прогрузимся и вперед. Загрузка в Warface очень долгая, блин, поэтому приходится так ждать. Еще приходится ждать не только, а пока месть. Мой аккаунт прогрузится, еще приходится ждать других игроков, а у них могут быть компики еще слабее. В принципе-то у меня ноут-то ну, не очень-то и слабый, но вот почему-то оно у меня планирует создать искусственный дефицит энергоресурсов, чтобы дестабилизировать рынок и получить колоссальную прибыль. Этот шаг приведет к сильнейшему экономическому кризису во многих странах. готов. Все, я понял. Это я у себя выключил. Так, сейчас на пистолете побежали теперь.

Патроны здоровья и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Нормально. Против ботов Но очень, сильно. Ага. очень сильно. Патроны и броня восстановлены. Игроки Так. Быстрее, парнишки, это же легко. Ладно, сама. у меня лагает, вы не стреляете? уверен, что она так же лагала. <рик> что она так же сама лагает, как и до этого лагала. Может быть, она где-то и лучше. Но все это же это лагает. Вы а ну-ка, да. ну Хочу посмотреть. <рик> а -а -а -а, да изменить-то уже и нечего, вроде бы даже все на низкое качество поставил. Странно. А графа все равно. Ну, блин, на fps-то нормальный в принципе там. А вот лаги все равно идут. Неизвестно почему, из-за чего. В танках у меня все хорошо, у меня там даже FPS 25, по-моему, стабильно. И у меня там, в принципе, нормальная картинка, Их ничего, боевая не боевая ничего не дергается, ничего не ломается. Так, хватаем RPG, гуляем. Отлично и еще раз. Болос. Так, показалось, что это будет. Ладно, это лёгко, я залёг, не можем его с сидит пулеметом Так, надо уходить. Броня у него тоже стандартная, поэтому... Падай, чувак, падай. держите тебя по головочке, погладим тебя. снайперу вот, тоже это надо по головке. Воскрешивает... На, я хрипал. Куда ты топаешь? Ты... Отлично. Все, идем домой. Справили... Отлично. Все, мы прошли легкую миссию. Сейчас нам откроют дверь. Вертолет, забирай нас. Мы уже все, всех убили. Можем ехать домой. Ну, короче, я попробую завтра сделать небольшое такое видео еще на PvP режиме. Посмотрим, что у нас там получится. Всё, заходим, парни, и полетели. Все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, жмите лайки. Все. Всем пока.